У вашому будинку нарешті з'явився чудовий там м'який живий клубочок. Тепер це ваш друг, ваш охоронець і віддана вам істота. Однак минає кілька тижнів і миле, добре, пухнасте створіння починає псувати меблі, гристи взуття, забирається в ліжко та поцуплює зі столу їжу. Що робити? Усе просто собаку потрібно дресирувати. Та як це зробити, знають далеко не всі власники чотирилапих вихованців. Сьогодні в розмові з цікавим гостем спробуємо дізнатися про всі тонкощі дресирування собак. Сьогодні на в гостях інструктор-дресирувальник Віталій Голота. Доброго ранку, Доброго. Вітаю. Я знаю, що ви не самі прийшли, але да. всіх інших ми покажемо трішки пізніше. А ми сьогодні говоримо про дресирування. Взагалі, для чого воно потрібно і для чого віддають вам на виховання, можна сказати, так ось своїх домашніх улюбленців. Головне, з чого ми починаємо: коли і чому потрібно. Э, Учить собаку. Mm -hmm. То есть вот если мы говорим о щенке, вы правильно сказали вначале, что через две недели, освоившись дома, он превращается в такую фурию, mm -hmm. а, и хозяева начинают немножко хвататься за голову, и, то есть мечты, там, которые были на картинке, немножко теряются. А, на самом деле ничего не поменялось щенок просто освоился и понял, что его не понимают вообще, и начал ну, вести себя естественным образом, не понимая какие-то там правила взаимоотношений в стае, правила какие-то угу. там порядочности. Я, да. в ми, я так. Да, то есть как он может, как он старается, причем он как бы для щенка очень важно пробовать все. Угу. То есть фактически как для ребенка, да, ну, Когда так. ребенок начинает ползать, он начинает засовывать все в рот. То есть ну, никто из родителей не удивляется этому. Это с спочатку? Ну пока да, но тут процесс сам, да, то есть так, все ну, исследовать, да. то есть у щенка да, происходит то же самое, да, только вот с процессом зубов. И вот на ранних этапах очень важно не, ну, скажем так, ждать периода. Многие дрессировщики там говорят, там, пусть у ребенка будет счастливое детство, подождите там до 7 месяцев, а потом мы его будем дрессировать. А за и кого вот тут как раз начинается катастрофа, потому что начальный этап самый важный. То есть начальный этап это фундамент, который мы закладываем. И это раннее обучение, оно помогает сформировать характер и правила поведения. То есть щенок должен понять, что вот с первых дней в доме он взаимодействует с новой стаей, его понимают, ему дают все те потребности, которые ему нужны реализовать, но реализовать в определенном направлении. То есть хочешь грызть что-то, вот игрушка, играемся с нами, взаимодействуем с нами. Хочешь кусать руки, мы не играемся с тобой. Там хочешь там идти на улицу. Сделай несложное какое-то действие, и тебя наградят, и пойдут на, поведут на улицу. Да, это не дрессировка в прямом смысле, потому что нервная система очень быстро устает. Но вот этот важный этап, который многие хозяева упускают, особенно если там процесс там, вакцинации и идет карантин, и там, да. мы попозже выйдем на Но улицу, вы можете... да он оказывается замкнутым в пространстве, где ему нужно двигаться, там что-то исследовать, ему везде дают... Стопы ограничивают его, но не дают ему понятия, что можно делать, и не понимают, почему он делает эти вещи. И вот начинать нужно буквально, вот там, 2-3 дня, щенок освоился дома, и мы уже начинаем обучать его, не дрессировать. Uh -huh. То есть это вот как раз формировання будущого характера і формування взаємодействий в сім'ї правильно. Ну а якщо вже цей час ну, втрачений, і вже ну, с... собака виросла, вже пес великий, чи можна уже дорослого дресирувати? Ну, а, конечно же, так. Да. Якщо время втрачено, і іногда ну, бывають там от. наоборот там ну, скажем так проблемы связанные с добрым поступком да люди взяли собаку из приюта или из другой семьи так. где ее уже испортили или она просто росла мы не знаем даже как реально сейчас реально но очень долго и а, очень точно потому что а, мы не сможем у собаки спросить если мы сможем там даже у ребенка спросить там, обижал ли тебя кто-то mm -hmm. когда ты спал что ты кушал а, собака этого нам не объяснит она будет действовать так как она привыкла и э, если у нее были, особенно в раннем возрасте, очень важно избегать э, сильных каких-то психологических травм, воздействий, то есть никакого грубого процесса обучения вообще не должно быть. Если у собаки были в раннем детстве какие-то проблемы, то да, мы столкнемся с проблемой, но... В каждом возрасте, пусть не настолько выражено, есть главные потребности. Точно так же, как у человека. Поспать, пообщаться, покушать, а там, как-то активность какую-то uh -huh. проявить. И если мы сможем эти потребности направить в нашу пользу и, как бы, сформировать условия так, что даже взрослая собака, выйдя на улицу, не будет там, там, бегать за кошками и голубями, как она привыкла у других хозяев, или просто там, в, при в приюте, uh -huh. а будет взаимодействовать с нами, мы покажем, что с нами нужно играть, там, очень долго этот процесс будет идти. Покажем, что еда есть у нас то есть например не будем кормить ее с миски а будем брать с собой еду на улицу и на улице поощрять маленькие маленькие но полезные для нас действия то процесс пойдет угу. потому что Просто mm. достаточно да. И часы, нужен да? да нужен опытный специалист потому что сами хозяева на ранних этапах не понимают что происходит а когда мы уже имеем собаку с проблемами то, ну, Тому мінімум це має бути збір інформації. Це перше, що должен зробити хозяин і дрессировщик. Ну добре, давайте э, поговоримо саме про цей початковий етап, коли є ще маленький песик, і з ним потрібно працювати. Чи, мо, чи обов'язково звертатися до спеціаліста, чи все ж таки можна і самому вдома привчити от, тваринку? Ну, працівник, знаєте, працівник? А, здесь все зависить від настойчивості і поняття процесу самим хазяїном. Тобто, угу. у мене ну, дуже. людей, которые смотрят там на YouTube, у меня есть канал, где есть видеоуроки, mm -hmm. и, ну, понятное дело, это такой экспериментальный вариант, но ну, там, мы стараемся детально разложить какие-то начальные этапы и очень у многих людей получается, хотя у большего процента не получается, потому что, ну, как бы причем эта неполучаемость она кроется вот в там принципах тоже непонимания собаки, да, там снимите там, вот у вас там кавказская овчарка в ролике, а снимите там ролик с ротвеллером, то есть щенок а, на, ц... на, на, на начальном этапе Папе, никакой разницы нету выраженные потребности, выраженные какие-то там э, его реакции, которые ему нужны для будущей жизни, и если мы их правильно направляем, он делает то, что он, то есть медленнее может быть какая-то порода, может быть там чуть-чуть дольше запоминает какая-то порода, но разницы никакой нет. Поэтому теоретически, да, возможно сделать там процесс обучения на каком-то начальном этапе, особенно даже мы рекомендуем людям, которые вот взяли щенка, и вот они mm -hmm. ответственно относятся к процессу, они взяли, он ему там два месяца, а у них там прививка после там срок карантин заканчивается там, через месяц. И вот они месяц вынуждены сидеть дома. То есть люди, которые дома смотрят тот же видеоурок, обучают собаку, там не нужно делать ничего сложного, там 5 повторений и правильная работа хозяина. Uh -huh. Они приходят уже на площадку подготовленными. Видно, что щенок хочет взаимодействовать, он понимает, uh -huh. что с ним разговаривают на одном языке. То есть ему, ну, как он демонстрирует что-то, ему дают за это поощрение, и он счастлив. Чого не можна категорично робити? От, я думаю, на це потрібно наголосити, тому що можна зіпсувати якимись, да. розумію, неправильними діями все. Главний момент, який вот точно не нужно робити, это наказувати щенка, вот, где надо, где не надо, тобто он там з'їв мой тапочек. Он не понимает, что это тапочек, его носят и его не едят. То есть нельзя там вот относиться к нему там с точки я зрения я люди. его кормлю, да, он меня должен любить, он не должен никому ничего. Он пытается изучить мир. То есть его нельзя бить и наказывать за естественные реакции. Вот его нужно объяснять, что одни реакции будут ну, менее комфортны для тебя там, но вот есть направление, то есть, есть игрушка, которой ты будешь играться, тебе будет хорошо. Есть тапочек, когда ты его будешь грызть, там упадет какая-то там громкая. Рядом банка там с монетками, и она тебя напугает. А мы скажем, вот смотри, есть игрушка. То есть мы всегда должны направлять, а туда да, туда. направлять и показывать, смотри, этот путь ты выбрал сам, он не комфортен для тебя. Этот путь ты выбрал, когда я тебе его показал, он комфортен. Нельзя э, ну, как бы оценивать щенка с точки зрения, то есть, там, ну, фактически, там, домашнего животного, который ага. там, вот я его кормлю, он у меня спит, и он будет меня любить. Ни в коем случае. То есть он будет любить только понимая, что э, мы являемся как бы источником всех благ, и мы мудрее его и показываем ему, что нужно делать. Тогда он будет нас любить и уважать. Если мы будем ему давать все не требуя ничего потом взамен, uh -huh. то понятное дело он будет счастлив подальше от нас, то есть ну подальше от начальства, ближе к кухне, в вот приблизительно такая же ситуация и будет происходить. Добрый Игола Шевинович, у вас особенно да, ну, да человечивание не тоже это плохой момент, потому что многие не понимают, то есть да уже доказано, что собаки и могут осмыслить какие-то действия и понимают наши слова но вариант то есть там пойдем пойдем здесь вот зачем ты лаешь на эту собачку и не делай этого это все пустые звуки то есть для собаки очень важна конкретика угу. что-то приносит мне выгоду что-то мне не приносит выгоду если то что приносит выгоду понятно как реализовать этот путь я это делаю и все. Mm, здається, все так просто. Да. Сколько часов потрібно взагалі, щоб чтобы таких аз, Азам а, пса? Ну, а, если мы говорим вот об этапах, да, то вот начальный процесс обучения, как бы правилам хорошего mm -hmm. тона, он, ну, как бы в среднем может закончиться там в месяцах пять-шесть. То есть угу. щенок уже должен к этому возрасту, в принципе, знать все, что ему нужно в будущем. Потому что до 5 месяцев а, проходит период ранней социальной адаптации, и мозг приобретает объем 70% мозга взрослой собаки. То есть все, что нужно, закладывается в Другой этом возрасте. Да. А вот уже после 6-7 месяцев все зависит от наших как бы, там, целей, и а, там есть этапы, там, когда происходит половое созревание у собаки, она становится там, более независимой, более уверенной, и, говорит, ну как все подростки, я не хочу этого делать. Тогда, да, тогда уже начинается процесс дрессировки, если мы хотим получить там, особенно если там серьезная порода, да, там, относящаяся там, к служебным собакам или охранным собакам, если мы хотим получить преданного и надежного охранника, но комфортного uh -huh. для окружающих и для нас, чтобы мы могли везде с ним гулять, то там мы уже требуем, говорим, здесь не надо, вот делать свои выводы. А здесь, да, ты молодец, ты делаешь все правильно. И вот это уже процесс дрессировки. Но ну, обычно, ну, как бы, если люди подходят ответственно, то году, ну, как бы даже не году, у нас там многие собаки выходят на соревнования было. там на 8 месяцев, там, ну, на начальные соревнования, но они уже показывают очень хороший результат. Угу. То есть все зависит только от нас. Это начальный период, это тот момент, который нужно отпускать. это все терпение для хозяина. А, <laughs> да, терпение, задачу. да, один из важных моментов, да. Доброе, я думаю, еще... Було б непогано вже побачити це все на практиці. Ну, Я хочу покажем. познайомити наших глядачів ще з одним з двома гостями. Олександр, ми запрошуємо тебе із а, твоїм другом. Будь ласка, давайте підійдемо сюди. Угу. Так, це доброго у нас дня. Е, доброго дня. Вітаємо вас. Дай це вас. у нас е, Барт, правильно? Так, Ате. ох, який гарний. Что он винмия, что и возможно, вы покажете, как ну, это Ну вот, происходит. да. Александр покажет. Вот мы как раз хотим, хотели бы показать моменты внимания. То есть вот щенок пока, ну, то есть ему сейчас 6 месяцев, да, это uh -huh. бельгийская овчарка, служебная порода, и он оказался в новой ситуации. Очень многие собаки, особенно щенки, теряются в новой ситуации. И вот первый этап это концентрация внимания, умение собаки переключиться от каких-то там отвлекающих факторов и uh -huh. сосредоточиться на хозяине. Давай, Саш, концентрацию uh -huh. сделаем. Барт, ко мне. Молодец, хорошо. Сейчас вот щенок Уменька. абсолютно внимательный угу, да. к хозяину и сконцентрирован на Бартик. взаимодействии. Этот зрительный хорошо. контакт он очень крайне важен. Да. То есть, есть заблуждение, что собаки там смотрят, Молодец, не смотрят в глаза, хорошо. потому что они там предки Бартик. волков. На самом деле у собак а, очень выражен контакт с да. глазами Молодец. со своей стаей, потому что они как бы, задают вопрос, что делать. Угу. Ну, то есть Барт уже умеет, например... Базовые моменты – это команда рядом, он может уже ходить. То есть, понятное дело, в этом возрасте все происходит с помощью там, лакомства, которое рядом. мотивирует щенка сделать какие-то несложные действия. Давай, Саш, просто рядом походи. походи да? Да, вот, вот, рядом. Молодец, хорошо. Поднимай ладошку выше. Ну, зараз подниму. Угу. Рядом. Молодец, хорошо. Рядом. щенок в данный момент постоянно сосредоточен, и даже вот какие-то попытки отключить. Да. Молодец. Ну, то есть это фактически рядом. тоже важный момент. Многие люди не понимают его, там считают, хорошо. там я должен, он должен, рядом. а я ему ничего не должен. Но это все равно что ходить на рядом. работу без угу. зарплаты. Угу. То есть какое-то время происходит да. там уже срыв. Вот. Еще он умеет, э, команду, помимо команды рядом, он уже, ну, как бы, этот щенок будет хорошо. выступать там по международной программе мадьоринг. И, соответственно, рядом. он ну, обладает большими знаниями, чем рядом. обычная рядом. бытовая собака. Он уже умеет да. делать комплекс, сидеть, Молодец. лежать, стоять. Угу. Вот. Сидеть. Он уже умеет делать аппортировку. Давай посмотрим комплекс, угу. Саш. Лежать. Сидеть. Стоять. Да. Молодой очень на работе. Хорошо. Да. Саш, давай еще апортировочку покажем. Хорошо. Да. То есть очень многие хозяева там ставят себе какой-то минимум, да, то есть там мне нужен только чтобы она там, не, там подходила и там, никуда не бежала. Угу. На самом деле для собаки очень важно всесторонне развиваться. То есть, допустим, та же апортировка Аппорт. очень важный момент, Аппорт. который э, там, развивает угу. собаку, опять же, развивает взаимодействие. Дай. То есть он а. взаимодействует а. с хозяином, он не конфликтует с ним. Игровые какие-то моменты. То есть он умеет, там, допустим, э, концентрироваться на мячик, э, переключать внимание на хозяина. Он умеет играться. Вот ну, уже как бы более сложный этап. Со мной бежите. Да, он знает. Опор... Он опять же пытается посмотреть. <связывая> Ты же сейчас, сейчас Скажи скользко, но я возьму. Молодец, хорошо. Хорошо. <связывая> Молодец. Да? Молодец. Молодец собака right. приучается к тому, что я взаимодействую right. с хозяином. Uh -huh. есть, как бы, хозяин для нее Сидите. не является, там, каким-то, там, противником uh -huh. и, там... Да, авторитет. Я чувствуется авторитет. авторитет. Хотя, да. ну, а чи, чи не основано это вот на просто на таком желании просто чего то вкусненького поесть? Изначально, да. Значально, мы усиливаем, так, самая... да, генеральная мотивация. Но интересует... потом без этого без проблем они привыкают. Важный момент, который помогает уйти от процесса, там, поощрения лакомством к процессу уже работы просто ради какого-то там самого действия, заключается в том, что когда собака сейчас работает, она испытывает удовольствие от процесса работы, потому что у нее все получается, у нее достаточно простые задачи, она взаимодействует с хозяином. И неизбежно потом само выполнение навыков уже приносит ей удовольствие когда вы делаете любимое дело, вам ну, же так. никто там за хобби да. не платит деньги, да? Но ну, вы когда угу. его делаете, у вас все получается, вы испытываете удовольствие от самого процесса. Вот здесь происходит то же самое, это угу. не быстрый Дай. этап, но ну, как бы ничего хорошего быстро не происходит. А ты вот хотел спросить, Вин слушается только хозяина, чи а можно, например, меня послушать? Чи Нет, я, для него я думаю, что, что сейчас на этом этапе вы тоже сможете с ним взаимодействовать, но м -м, в большей степени он все-таки уже настроен Хорошо. на Сашу. То то мне нужно, а если у меня будет еще то Я думаю, ну, ну да. Он с вами а можете мені. Да. Візьміть. Так. так. Можна простого. — А по, по дненьки її давати. Да. Я, да, ну, так, як у нас вийдеться. Тому що <laughs> там да. теж є специфічна рукою, як потрібно да. А, Тобто він може Он мені питатися. все питатися. Давайте, давайте Я по тут... одной. Бартик, Бартік, Барт. Бар, що мене є. Сідіть. А тепер. Лежать. Ліжать йому команду. Ліжать. Ліжать. Лежать. Отлично. Стоять. Во -о -о -о. Молодец, молодец. Mm -hmm. Ох ты, молодец, Вот, кстати, вы уже сделали первую ошибку. Повторили хозяева. Повторили команду много раз. То есть, маленькие нюансы, да. Вот это, к сожалению, тот момент, который многие хозяева не могут сами убрать. Потому что со стороны, когда инструктор работает, выглядит все идеально. Вот, хозяин берет собаку, и вот только что, казалось бы, она все делала, она рассыпается, потому что мы начинаем давать очень много неточностей, которые мы сами не видим. Uh -huh. И поэтому, вот ну, наверное, единственный минус самостоятельного обучения собаки в том, что нам нужно или, чтобы кто-то опытный хотя бы со стороны смотрел, или, как ну, тоже мы тоже рекомендуем делать вариант, uh -huh. снимать на видео себя, свою работу, и проверять, потому что потом начинается, ой, я это сказал, Чуть -чуть -чуть. Не -не -не -не. сидеть. Хорошо. Да, доедай, доедай. Ну, доедай. и помимо там, допустим, Корни. Саша, давай сделаем умри. Помимо обучения, Она ведь так да, помимо обучения, ну, на прощание. для собаки очень цель. важно, ну, как бы не просто процесс Видать? работы, а какие-то легкие умри. Все. Отлично. Да. Молодец. Да. Какие-то простые вещи цирковые такие, но они на самом деле не относятся к цирку, они относятся к положительным моментам. То есть Разуме. трюки не будут создавать у собаки вообще никаких проблем, вот, и при этом она будет с удовольствием выполнять их. То есть это тоже такой дуже вариант цикава. разрядки. Дуже цикаво. Ну что ж, я вам дуже дякую. Барт, дякую. тобі вам. дякую. У меня уже больше нема, на жаль, чем чи, чим тобі дати. А, але дякую, что вы завітали до нас. Дякую. И рассказали нам ось такую цікаву информацию. И даже показали. Бажаю вас вам успехов. Дякуємо, друзья, что вы с нами. У нас сейчас невеличка пауза, после которой мы продолжаем нашу программу. Барт!